Какой вариант отопления выбрать в собственном доме? Камин, газ или электричество? Выбирает каждый самостоятельно, исходя из собственных и финансовых возможностей. Вот. Однако хотелось бы порекомендовать, чтобы в доме было несколько возможных вариантов отопления на случай выключения, например, газа или электричества. В данном варианте камин представляется как дополнительный источник отопления достаточно хорошим вариантом. Вот. Ну, если этот дом, например, со вторым светом, то камин вообще прекрасно вписывается в дом и может очень быстро его отопить. Если говорить о деревянном доме, то все перечисленные варианты отопления, и газовое, и электрическое, и каминное отопление, они возможны, никаких ограничений в бревенчатых домах или деревянных по этому поводу нет.